Обрицает нам ногу роскошный дом, а ли тут нам и жить, и канать. Тут под кожным, навеки забытым бугром, наши пробки забытые спять. И они отдали нам и меч, и косу. Слово звуз нам теперь не мы, и нам не махчимо поезди отсюда и покинуть со смертью. Стою ночей в завирку, отдался на плыву мар, ночь уважная, стухая, и ветер, гайдая гитару. Что со мною? Не знаю. Сердце тревогу бьет. Кахаю? Стоится, кахаю. Напевно кахаю я е. Клянуся зарою вясняной и тим, что мені зима. Нема у мене іншої кохани, іншого друга нема. Кохаю у куси і у козах, завію і літній кров. Кохаю обутою і босою, з книгами і стярком, з'юй радость одному гора. На гитим твердо стою, ноч крочить і чують зори. Ти і я пролеску в снах бурану, дрелся вишню яростно могли, кропля на спине Левіафана, радуга на крилах навальниць, под девятым валом ветра сніці, верос, что огнем обнял перу, павутинка в пекле навальниці. Откажи нову холодару. Як мне здужить ураган и ветер, вечный мой затятый страшный бой? Як мне, моцному, прожить на свете без тебе, Танютка и Слабой? Дякую, Лена. Цікаво, мені так само. Ти пустила стріли, і гета, як на сніг війни. На самом битве у снах завей безгучно сели руганы. Навей слезы наплыли, и гэта быцам по весне, як брама райской земли, праз дождь веселка зяли мне. По усёй каханой стороне с блакитных снов спадае дождь. И гэта, сдаючыся мне, ты усмешку дорыш мне усё ж. И адышла зима трывог, и устал з нябёсаў героям строй. И зноў ёсць май, и зноў ёсць бой, и знов есть свет, и у свете Бог, и свет не пуст ко мне с тобой, и Бог не пастка мне с тобой. Боль их морозь народ не вижит, да ты, мать земля, баранина, не могут сами. Нет ли ей доходит? Вели крыльца, и доносили воду в цивану. Скошные крылечные. Кожные крапления житё не скосят изменить. Лишь забитых, а вот пытается. Где мы вернее дышу женство? Сюда вызвали. И вот я, якому имя, Беларусь. С тем же ставлю скучные кровотушные шли. А ли земля, вода и добро старали, то есть брод. Будет до веку хранительный, будет до веку наш мудрый и нужный нам. Наши кохали, счастье было я уявляю девчонкою по лесе. Загорелая, кемная, злая, дрожнивая на меня. Памяткой, кроки 16, гырны от кохания и мук. Через вок я глядел на счастье, роман Гришин, собак и хлопчук. А счастье гуляло по саде, а правдой у парка себе и птушкам на радость, а мне на смуках дыжа. Разъявил широкие ворона, ляжу я, девозный сын.
садом зеленым, иди ближе ко мне. Важно за мною сочить, и солнце, я соловей, просит заплющить в очи и гладить по голове. Роскоши целые реки у сердца мое плывуть. Мозга стискаю по веке, шакаю, нельзя вздыхнуть. А девчина с вачима блакитными, сега грудом, як бог, а гвачка спрыгнула крыть на широкий, як скрипок, рот. Ночи ласкавый круг, я шотный вуз винограда, месяц кранул за бог. Уются русики, уются, месяц червоный притих. В очи твои смеются для самых ваншей моих. И я притихлый, спайманный и ровный сотням богов, богов ошуваю у сердца и экрану словы кахания твоего. Какая махчимость? Раби нечаканная, раби, як не бывая, раби, як не робит никто, и тады переможешь. Нават калі ты слабы, як камат пасярод варожага мора. Тому что только дурни разважают заўсёды по правилам здорового сенсу. Тому что человек только тады человек, калі ён дёрзка рве панылае на канаванне и плюе на спрадвечный закон. Ён ликаваў души, яна неодольная, не могла одолеть только одного – боской непоследовности человечей думки. Но вот не боской, потому что человек с часом со звычайного падения игральных костей робит больше значные высновы, чем Бог с беспрешного закону об тем, что двойче два – четыре. И он снял коня смерти. И он вспоминал землю и усмехался. Его новая непераможная мудрость была мудростью тому, что у ее не было ничего скутого. У ее было натхнение, сердечный боль, неосенсованная прихильность до одного и агида до другого. Шкода, что поздно. Поздно пришла я на его. Але он подумал, что смерть вот зараз не может перемахчи его так, николи не пераможе его живых братов Великое Королевство, у яким уладар урагат ягоным тбанем смыкун. Ой. Потому что усе яны рабили, як належить. Дякую. Заставляйте им верш Таура. Тауры жили, як усе народы, воевали, кахали, карелку спили, мудровали, зливались из мати природы, насваволили, навершавали, пошли. Але так без следу ничто не зникая, и досюль по обшарах своей стороны непознанные тауры блукают и не ведают сами, а кто яны. На муры, что незнаными продками взведены, поглядают як козы на новый торг. А не дьявола, браточки, про вас мы не ведаем, что вас несло у гору? Унизишь светло, дрымли кошка гора, дрымлить тауру руины. Я стою и уявляю, что я не исхой, не поэт с белорусских узборков синих, а опошний таур народа моего. О, якая ганебность у гэтаких згадках! О, як отрутны беспамятства дым! Крый нас, Божа, калі і на нас нашчадкі паглядзяць, як мы на тавру глядзім. Дзякуй. Тут за ворогам. Ені баяцца, сабаку вішчаць, свіні прыцца ў гноі сваім, а льву патрэбны, калючы вышат, родны край і свабода ў ім. П'ю за тое, каб нам сярод родных лясоў не дрыжаць, не віжаць, не крывіць, бо ўсе мы тут ні з гіены, ні з псоў, бо мы сапраўднай крыві. І таму давайце за ворагаў біць і за імі сатканую сець, бо ім не дадзена нам нас палюбіць і не дадзена нас зразумець. Бедалагі, не ўцяміць іх бедным мазгам, пакуль не праб'е ім канец, як добра быць другам і братам нам.
і яму, і тобі, і мені. Боже, дай їм довжить прожить, хай сповна отрубять свій час, хай до самой опошньої нашої межі будуть яны у нас. Боже, ти скину їх нам, як дари, і ми славим мудрость твою, бо яны нас будять ще до зари, і рано заснуть не дають, і встаєм, і орем ми наші полі, покуль не опуститься змрок, і ми встаєм, і зброю сталім, слово сталім, і радок. І мне маски мисти, плечо до плеча, с кем любить, с кем стоять у бои, с кем смеяться, спрачаться и навод молчать, а помруть, кто поплачет по их. Даруй им, яны покараны и так, даруй хоть на гэты раз, бо розумы их, як слез у кота, и не могут позычить у нас. Даруй нам, что сеем мы у души их жах, як скачком берем частокол, что доводится им дрыжать у домах, коли гой сэлео вакол. Твой закон, что возить не варты и огной, человек таки и народ, коли ворог одна зме их ни одной, не белее, як снег, як лед.